Второй день форума историков-кавказоведов объединил сразу несколько научных секций. Историки обсуждали социально-экономическое развитие Кавказа, вопросы традиций, модернизации и исторической памяти. Особое внимание было приковано к юбилейной секции, посвященной 80-й годовщине со дня рождения первого президента Абхазии Владислава Ардзинба. Владислав Григорьевич, вы знаете, не только выдающий государственный деятель, но еще и выдающийся ученый. Поэтому многие его знают, но для нас это символично, для того, чтобы в материалах, формах было отражено, во-первых, посвящение Абхазскому институту и Владиславу Ардзинбу, во-вторых, что в материалах были отражены речи наших абхазских ученых, которые материалы будут расходиться и будут доступны. Для нас это важно даже с двух сторон, с научной стороны и с политической стороны в качестве продвижения наших великих личностей и нашего института. Юбилейная секция стала площадкой для осмысления политического пути Владислава Ардзинба. От становления ученого-кавказоведа и первых шагов в политике до главных испытаний, с которыми он столкнулся как лидер страны. Писатель и академик Владимир Зантария вспомнил период, когда из стен Академии наук вышел политик союзного масштаба. Он в частности напомнил о выступлении Ардзинба на первом съезде народных депутатов СССР в 1989 году. Тогда Ардзинба открыто заговорил о дискриминации Абхазии и сумел объединить вокруг себя представителей малых народов. Все граждане Абхазии хорошо помнят, какой огромной популярностью пользовался волевой, талантливый, от природы харизматичный по характеру, страстный, но сдержанный по необходимости востоковед-полемист Владислав Ардзинба. И не только среди представителей автономных республик, но и в широких политических кругах в целом. Особенно после его яркого, убедительного, выстроенного в классическом стиле, глубоко аргументированного выступления на первом съезде народных депутатов СССР в июне 1989 года. Появление Владислава Ардзинба на политическом Олимпе бывшей советской державы стало поистине знаковым явлением и добрым предвестием заметных перемен в жизни и судьбе некоторых малочисленных народов. Научный сотрудник Абхазского института гуманитарных исследований Виталий Чамагуа посвятил свое выступление другому периоду – войне 1992-1993 годов. Он подробно рассказал о переговорах Ардзинба с российскими лидерами, встречах с Борисом Ельциным и о первых часах войны, когда грузинские танки подошли к Сухуму. И он делал все возможное, да и невозможное в тех условиях, чтобы с одной стороны избежать войны, с другой подготовиться к варианту столкновения с метрополией. Известно, что тогда особыми решениями Верховного Совета под юрисдикцию Абхазии были введены все силовые структуры. Проблемы безопасности абхазов и других национальных общин объяснялись его тесные контакты, малоизвестные по сию пору, с ответственными руководителями Российской Федерации, силовыми министрами, секретарем Совета Безопасности, руководствами Генерального штаба Вооруженных сил и Верховного Совета Российской Федерации. За небольшой промежуток времени перед войной абхазский лидер несколько раз встречался с президентом России Ельциным, обещавшим и не раз всяческую поддержку Абхазии, в том числе и военную. О вкладе добровольцев Северного Кавказа говорил доктор исторических наук, герой Абхазии Асланбек Мирзоев. Его доклад подчеркнул еще одну грань личности Владислава Ардзинба, дипломата, сумевшего заручиться поддержкой братских народов. Часть партийной элиты через родственников пыталась оказать давление на Владислава Григорьевича. И в тот момент, когда Боразби Блажноков с ним увиделся, он мне это лично в своей личной беседе говорил, он стал Владислава, поддержал, сказал: не переживай, вот я привез тебе профессионального военного, буквально через 2-3 дня здесь будут 1000 кабардинских добровольцев. И когда он выезжал из Нальчика, это все уже организовывалось, но вот эта первая группа прибыла невооруженная. Но там был полковник Сосналиев, и действительно через 2 дня первые вооруженные добровольцы уже прибыли в Абхазию. Выступления объединили разные взгляды, от личных воспоминаний до анализа политических решений.
Секция стала не только научной дискуссией, но и живым воспоминанием о первом президенте, ученом, политике и лидере, который сумел объединить народ в самые трудные времена. К нам приехали наши друзья из Северного Кавказа. Они разделяют наши взгляды, в чем-то спорят, полемизируют, идет дискуссия. Я вижу хорошие очень доклады, интересные. Я думаю, что это даст резонанс хороший получить в обществе, потому что люди тоже нуждаются, наши граждане, хотят услышать информацию новую, что делается. И связано с именем символа нашей государственности Владислава Григорьевича, который уже шла война, он уже думал о том, как создать национальную академию, как Министерство иностранных дел. Люди еще не верили в окончательную победу, но он знал, наперед смотрел, что мы избавимся от этого колониализма грузинского, но надо будет создавать. В этой секции для меня участие – это память. Память о прошлом, о героическом прошлом нашего народа, о героическом прошлом того, кто вел этот народ, и о том, что мы, небольшой народ, смогли отстоять свою свободу. Не каждому народу дано в мире иметь независимую страну, особенно которая как бы находится в таком же количестве, как и наш народ. И наши слова как бы напоминание современникам, ведь уже другое поколение, правильно, руководит, новая элита выросла. Вот они тоже должны обращаться к опыту прошлого. Знали, что на опыте прошлого обычно рождаются успехи будущего. Вместе с юбилейной сессией продолжили работу и другие направления форума. Впереди пленарные заседания, круглые столы и секции. Итоги будут подведены 3 октября, а материалы опубликованы в научном сборнике. Заур Кварча, Владимир Капуза, Абаза ТВ.